А сейчас мы будем утилизировать все. Вот это все. Ну, это, конечно, не все, все там. Но надо с чего-то начинать. Зажигаем спичку. Ой. Я умудрилась зажечь спичку о свой палец. С 10-й попытки. Не в ту сторону, нет. Я что-то зажгу все нафиг. Жги, зажигай, гай. Соседи, простите. Хорошо горит. Почему, куда я не отойду, дым летит на меня? Ты что вообще? Ладно, я тут постою. Гори, гори, ясно, и не спали тут все в округе. И вот что осталось от большого костра. И я даже никого не спалила.